Один американец шел со своим другом-индейцем по людной улице в Нью-Йорке. Индеец внезапно воскликнул: «Я слышу сверчка!» «Ты с ума сошел?» — ответил американец, окинув взором переполненную людьми в час пик центральную улицу города. Повсюду сновали автомобили, работали строители. «Но я правда слышу сверчка!» — настаивал индеец, двигаясь к цветочной клумбе, разбитой перед причудливым зданием. Потом он нагнулся, раздвинул листья растений и показал своему другу сверчка. «Удивительно», — отозвался друг. «У тебя должно быть фантастический слух». «Да нет, все зависит от того, на что ты настроен», — объяснил он. «Мне трудно в это поверить», — сказал американец. «Ну смотри», — сказал он и рассыпал по обочине тротуара пригоршню монет. Тут же прохожие завертели головами и полезли в свои карманы проверить, не у них ли просыпались деньги. «Видишь», — блеснули глаза индейца, «все зависит от того, на что ты настроен».